Всем привет! Наконец поспела черная бузина. Здесь ее целая лесополоса. Ну, не каждое дерево, но довольно много. Наберу своим птицам. Снегири очень любят ее есть. Но я планирую завести Славку черноголовку. Очень нравится ее пение. Почитал на форумах. Буду воплощать в жизнь свою мечту. Давно хотел ее завести, но пока зерноядные больше занимают времени. Для души заведу черноголовую Славку. Это для нее основной корм. Так что буду запасать корма.